А в какой момент вдруг так случилось, что словом айтишники начали называть, пусть и довольно пассивную, но силу? Что я имею в виду? Если вы следите за новостями, то наверняка уже привыкли читать специальные новости про айтишников, типа они уехали, приехали, им накинули льгот, забрали льгот, кого-то забрали в армию, и вот это вот все. Во-первых, почему так? Потому что в современном мире, как между специалистами, так и между корпорациями, а иногда и между государствами, вся конкуренция происходит где-то в плоскости технологий. А создавать эти технологии могут буквально единицы, современные маги, программисты, разработчики, айтишники, вот это вот все. Специалистов этих традиционно хронический дефицит, спрос рождает предложение, рождает цену, соответственно, на рынке эти специалисты сильно востребованы и стоят больших денег. По собственному опыту могу сказать, что даже многие предприниматели, да даже большинство предпринимателей не зарабатывают столько, сколько зарабатывают средние программисты в месяц. И для тебя, как для государства, соответственно, невыгодно, когда эти люди вдруг становятся не привязанные к тебе кандалами. Во-вторых, потому что они имеют достаточно денег, чтобы собрать чемоданы, сорваться и уехать в любой момент. А во-первых, и в главных, это возможность работать удаленно. Это, собственно, тема сегодняшнего нашего видео. И технопионерам Мета-Намасте из Гималаев, Непал, базовый лагерь Мача-Пучри. Вон она сама Мача-Пучри. Меня немножко колбасит от горняшки. И тем не менее, я Артем Галухин, и вы на канале Кубеск. Канал про технологии, особенно в контексте метавселенных. Но сегодня тема у нас автопная. Удаленные работы. Ультимативный гайд. Погнали. Снимаем мы видео в Гималаях в Непале, и с трекинга есть для вас немножко футажей, поэтому сегодняшняя тема будет разбавлена красивыми вставочками с природы. Итак, удаленные работы. Какие они бывают? Кому и как туда возможно и возможно ли вообще попасть, что для этого нужно сделать. В общем, все, что вы хотели узнать, но понятия не имели как и у кого, это можно спросить. Все профессии будут разбиты по разным категориям, чтобы каждому было удобно и приятно для себя что-то найти, и рассматривать мы будем в основном самые базовые профессии на пути специалистов, в которые попасть проще. Также в некоторых местах буду добавлять комментарии, основанные на собственном опыте, чтобы вам было понятнее и интереснее погрузиться в специфику работы, даже если вы о ней только первый раз услышите. И раз уж с этого мы начали видео, давайте начнем с айтишечки. Само понятие айтишка или айтишник, оно уже стало нарицательным, его используют вдоль, поперек и как угодно, и в принципе обозначают этим сферу и людей, соответственно, в ней занятых, связанную с разработкой различных технологических решений, от веб-сайтов и до космических кораблей. А вот такая вот статья мне попалась на просторах Хабра по запросу айтишка. Она прям кричит супер токсичными заголовками. И если вы прямо сейчас отправитесь гуглить про айтишечку и как в нее попасть, истории разных людей, скорее всего, большая часть из них тоже будут довольно грустные, злобные, но не стоит слепо верить всему, что читаете. И тому, что снимают на YouTube, кстати, тоже. Не понял. Если поразмыслить над тезисами автора данной статьи, то да, 10 лет назад в айтишку войти было проще. Но это только с одной стороны. Со второй стороны, 10 лет назад там и не было такого ажиотажа, и никто так туда не ломился, соответственно. Не думаю, что вы вспомните столько много всяких разных курсов. А все почему? Потому что очень сильный буст всей отрасли дал, как ни странно, ковид. Когда все закрылись по домам, выстрелила в космос EdTech, то, что связано с образованием, всякие разные доставки и сервисы развлечений. Но понятно, что с наступлением того же ковида и желающих попасть в айтишку стало больше. А сейчас, соответственно, еще больше. Но с другой стороны, во времена ковида многие остались без работы, запертыми по домам, начали учиться, и, соответственно, желающих также войти в IT стало больше. Сейчас вообще ситуация двоякая. С одной стороны, из России ушло очень много рабочих мест, но также ушло и много и специалистов. А с другой стороны, за пределами России вот прямо сейчас можно найти реально работу, владея только русским языком. Раньше такого как бы не было. Конечно, стоит упомянуть и о том, что вообще индустрию сейчас немножко штормит, как и вообще весь мировой рынок. И даже у крупных компаний происходят массовые сокращения. Но, во-первых, не впервой, а во-вторых, стоит понимать, что айтишка все-таки своеобразный пузырь сейчас. То есть многие стартапы быстро выстреливают, нанимают много сотрудников, платят им большие деньги, потому что за них идет конкуренция. Но вечно так происходить не может, поэтому рано или поздно все-таки зарплаты разработчиков, они станут условно, как зарплаты инженеров сейчас. Насчет рынка российского конкретно слышал такие истории о том, что начинают потихоньку снижать зарплаты, но это, наверное, на новые открытые позиции, на которые пытаются нанять сотрудников. Связано это с тем, что, во-первых, конечно, уходят зарубежные работодатели, которые делали всю эту конкуренцию дорогостоящую на рынке. А во-вторых, кроме того, что они уходят
физически прерываются возможности платить из-за рубежа в Россию. Сейчас буквально остаются какие-то там, может, в один банк можно отправить SWIFT-перевод и крипта. Вот и все. Кстати, если вы работаете в айтишечке и работаете в России, можете черкануть в комменты, не пытается ли вам повысить или понизить зарплату, как вообще по вашим ощущениям, насколько перспективен рынок там. Ну, в общем, можете поделиться своими ощущениями. Еще автор статьи говорит, что джуны беднеют, сеньоры богатеют, и если вам не знакома терминология, то джун-синьор — это как бы градация по уровню специалистов. Классические их обычно 3, джуниор самый начинающий, middle — это тот, кто уже умеет и делает, а синьор — это уже прохаванный специалист. Выше градации тоже есть, но они в разных компаниях довольно разные, поэтому обычно у нас слуху эти 3. И вообще-то такая градация по уровню зарплат вполне себе обоснована. Во-первых, индустрия растет предметная область. Сеньору 5-летней давности и сеньору нынешнему надо знать разные вещи и в разном объеме. И логично, что чем ты более прокачанный специалист, тем сложнее найти тебе замену и тем дороже ты стоишь. Тезис про дойную корову вообще какая-то ерунда, потому что логично, что IT и технологии сейчас используют все возможные бизнесы и уже государства просто чтобы автоматизировать все, что можно автоматизировать, чтобы ускорить, удешевить получение продукта, повысить просто свои конкурентные преимущества и прибыль. Про каких таких лощеных программистов говорит автор, я тоже понятия не имею, но то, что они отличаются или не отличаются от рабочих на заводе, это как бы и да, и нет. С одной стороны, на заводе тоже бывают разные рабочие. Есть рабочие на конвейере, которые умеют делать там 2 движения, но делают их отточенно, да. Есть похожие, наверное, программисты, которые пишут такой код, но в среднем программист — это плюс-минус человек уровня а-ля инженера, который решает технические задачи. Довольно сильно отличается от такого рабочего. В общем, когда видите подобные пассажи о том, что все плохо, все пропало, ничего не получится, помните о том, что у каждого опыт разный. Это, во-первых, а во-вторых, мотивация рассказать о своем негативном опыте, она всегда гораздо выше, чем мотивация рассказать о чем-то позитивном. Словно никто не побежит кричать, какой он замечательный программист после курсов, но зато если у человека ничего не получилось, и он потратил на это время, он пойдет, будьте уверены, и на всех форумах об этом расскажет. Ну и давайте перейдем к вопросу, какие профессии есть в айтишечке. Первыми в голову, мне, по крайней мере, приходят программисты, так что с них и начнем. Тем более считается, что заколачивают они суперкосмические деньги, обладают сакральными технологиями и вообще прилетели, видимо, с другой планеты. Программисты не сильно отличаются от инженеров, от тех, кто разрабатывает станки, механизмы, автомобили, ракеты. Но интересно, что почему-то люди не думают, что они могут пойти и за там 3-5 месяцев стать инженером и разработать там ракету. Но эти же люди почему-то охотно верят в рекламу курсов, которые вам рассказывают, что вы можете стать за эти 3 месяца программистом. И, допустим, вы захотели стать программистом. Я со своей стороны, как человек, который является программистом-самоучкой, который зашел в индустрию в 30 лет, советую вам ответить для себя на 3 вопроса. Первый. Вы вообще пользуетесь компьютером? Если у вас есть ноутбук и он валяется где-то покрытый пылью в шкафу, то стоит всерьез задуматься, насколько вам это вообще может быть интересно. Конечно, справедливости ради, если вы пойдете в разработку, особенно в веб-разработку, скорее всего, вы начитаете статьи о том, что стоит поставить специальную операционную систему Ubuntu, и в нее все равно придется вкатываться. Но в целом, мне вот, например, интересно компьютером пользоваться круглые сутки было и до программирования. Будет ли вам так интересно? Вопрос второй перекликается с первым. А интересно ли вам вообще устройство сайтов, устройство приложений, как работает ваш компьютер, как работает ваш телефон? Готовы ли вы тратить десятки часов перед монитором, чтобы в этом всем разбираться? Ну и вопрос третий. Как вы решаете возникающие перед вами проблемы? Здесь есть очень разные люди. Есть те, кто проблемы не решают вообще. Есть те, кто, например, пойдут искать знакомых. Есть те, кто полезут гуглить. И если вы, например, из последних, то вам будет немножко проще вкатываться в программирование, потому что оно подразумевает именно такой образ мышления. В общем, думаю, вы уловили суть всей этой подводки о том, что серебряной пули не будет. Нет никаких курсов, на которые вы бы принесли сколько угодно денег, и они бы из вас кого бы то ни было сделали, не только программиста. Мне участковый сказал, или иди учиться, или опять в тюрьму. А я в тюрьму не хочу. Везде придется работать, пахать, учиться самому. Я, например, покупал только самые дешевые какие-то курсы, в основном интерактивные. Не было у меня никакого ментора на стадии обучения. Но, с другой стороны, мне компьютер настолько интересен, что я уже 20 лет как считаю это лучшим изобретением человечества, самым верным помощником. Ну и реально не вылезаю из него. Все мои последние деньги всегда я тратил на компьютеры. И я тут не буду рассказывать прям, какие бывают программисты, как выбирать язык программирования, потому что на эту тему, если у вас пытливый ум, вы найдете огромное количество информации. В целом, даже список навыков, я думаю, тут будет излишним. Но от себя добавлю, что стоит
очень сильно задуматься о вашей специализации. Это очень важный пункт, потому что в отрыве от специализации учить какой-то рандомный язык — это бесполезно. И еще один совет от меня: если вдруг вы уже некоторое количество времени ходите и думаете, какой язык начать учить, там читаете всякие разные статьи, то просто бросьте этим заниматься, возьмите и учите JavaScript, учитесь, как делать сайты, учите экосистему React и вот это вот все, потому что оно сейчас, во-первых, очень востребовано, во-вторых, сайты вы видите каждый день, когда открываете интернет, то есть это понятно, что это такое. В-третьих, просто сэкономьте время. Переучиться всегда можно, новый язык программирования всегда можно выбрать, главное взять и начать что-то делать. Советую от JavaScript, от чего я вас хочу предостеречь. От того, что если вы начинаете лазать по разным сайтам, вычитывать про языки программирования, то со 100% вероятностью вы наткнетесь на очень много мнений на тему того, что JavaScript — это недоязык, что он плохой, еще какой-то, а вот есть Java, он хороший, а C++ вообще замечательный, вы будете прошаренными. Очень много токсичности вы там увидите насчет того, что кто-то там фронтендеры а-ля отсталые, а бэкэндеры такие все звезды. Не стоит просто это воспринимать, во-первых, всерьез. Скорее всего, с такими токсичными людьми вам долго работать не придется, потому что вы найдете другую работу с нормальными коллегами, а во-вторых, в своей компании фронтендеров никто вас не будет корить за тот язык, которым сам пользуется. В общем, резюмируя, все это просто глупости, как бы. Берете, учитесь и учите, не парьтесь. Еще одна особенность в том, что с JavaScript и вообще с разработкой сайтов работу найти гораздо проще. В какой-нибудь маленькой локальной студии, может быть, вы будете делать сайтики, но с Java, с C++ это все дорога в enterprise решения, в огромные проекты, куда попасть не так просто, поверьте. И давайте перейдем к самому интересному тут вопросу: сколько же зарабатывают программисты? А зарабатывают они очень и очень по-разному. И даже на своем опыте могу сказать, что начинал я с того, что я был а-ля фрилансером, предпринимателем, у нас была семейная студия, мы делали сайтики и вот это вот все. И зарабатывать получалось очень нестабильно, раз на раз, кое-как. Когда же я пошел искать первую работу по найму, это было как раз под начало ковида, потому что начался кризис, я подумал, что студии кирдык, надо искать стабильную работу. Я думал, что программисты — это сверхлюди, а я вот такой весь начинашка, пойду-ка найду за 50 тысяч работу. Сходил на несколько собеседований и не смог найти. В итоге поднял зарплату до 70 и довольно быстро нашел. Но справедливости ради, это было в начале 2019-го, а тогда еще, в принципе, можно было найти сеньор, то есть высокого уровня разработчика откуда-то из глубинки за вот такие же деньги, а то и меньше. Я слышал истории, что зарубежные студии крупные, которые, их называют галерами в простонародье, на которых очень много людей работает, и они просто перепродаются как ресурсы. Вот, что такие студии нанимали в глубинке людей за 35 тысяч в месяц, за какую-то местную, чуть выше средней зарплату. Сейчас это вообще смешно, потому что все примерно понимают, какой рынок, и он очень сильно вырос. Но, несмотря на то, что рынок вырос, джуном найти работу стало вроде как по отзывам тяжелее, и по зарплате я тут, кстати, не сориентирую, потому что как раз джунская позиция может быть условно и бесплатной, если вы вообще стажер и попали на свою первую работу. Медлом же зарабатывать от 150 сейчас более чем реально. Хотя, в принципе, в поиске я видел работы, за которые платят и меньше сотки. Забавный факт. Можно, находясь на одном уровне, собеседоваться в разные компании. У меня такое было и не раз. На разные суммы. И при прочих равных, те конторы, которые платят больше, и собеседоваться обычно приятнее. Они от тебя не требуют чего-то сверхъестественного. А очень часто собеседование сводится просто поболтать по душам, рассказать про технологии. И, конечно, я и сам сейчас работаю не в России и мониторю, соответственно, вакансии различные забугорные. Там уже middle зарабатывает где-то от 2 до 5 тысяч долларов. Это если мы выкидываем рынок Америки, на котором зарплаты выше, но и попасть туда как бы сложнее. Программисты уровня сеньора или лида могут стоить и 5-10 тысяч долларов вообще в легкую. А если сфера крипта, к которой мы чуть попозже вернемся, то можно зарабатывать и еще в 1,5-2 раза выше. Но если не программистом, то кем же еще можно попасть в айтишку? Я думаю, второй по популярности путь, который для себя выбирают люди, это тестирование. Почему-то считается, что порог входа туда низкий, хотя я с этим не согласен. Чтобы тестировать, соответственно, находить ошибки в том, что ты тестируешь, нужно не только знать предметную область, не только знать то, что ты тестируешь, но и уметь думать и как пользователь, и желательно еще и как разработчик, чтобы донести до него то, что ты нашел. Соответственно, если ты по какой-то причине не понимаешь и не знаешь, что тестируешь и как это описать, то
какой работе вообще может идти речь. А между делом есть еще и автоматизированное тестирование, а это уже работа прям программирование, и там порог входа очень высокий, и люди там тоже нормально вполне зарабатывают. И давайте разберемся, подойдет ли тестирование именно вам. Для этого у меня есть тоже 3 вопроса. Первый, готовы ли вы заниматься ежедневно довольно однообразной работой? Второй, есть ли у вас такая черта характера, скрупулезность, дотошность, внимание к деталям? Если есть, то это главный навык тестировщика. Ну и может быть вы, вопрос номер 3, уже находили разные баги, ошибки, или вам постоянно попадаются какие-то сломанные сайты, вы каким-то образом что-то там делаете так, что оно перестает работать. Просто, может быть, вы прирожденный тестировщик, просто себя в этом еще не попробовали. Ну и переходим к самому важному тут вопросу, сколько зарабатывают тестировщики. А разброс зарплат тут, конечно, опять очень широкий. Некоторые тестировщики зарабатывают побольше, чем и иные программисты. Это сильно зависит от того, где вы работаете, на каком рынке в России или за рубежом, в какой компании, чем занимаетесь. По исследованиям Хабра в 2020 году средний тестировщик зарабатывал 85 тысяч рублей. В 2021 этот же самый средний тестировщик стал зарабатывать уже 107 тысяч рублей. Но это далеко не значит, что если вы пойдете и пройдете курс, вы будете зарабатывать как этот самый средний тестировщик. Есть в IT, конечно, и управленческие роли, менеджмент. И самая популярная специальность, наверное, здесь — это Project Manager. Если вдруг вы чувствуете в себе лидерские способности, навык планировать время, ставить и контролировать задачи, то вам стоит присмотреться именно к этой профессии. Возможно, также вы уже, если гуглили, то видели такие профессии, как Product Manager или Product Owner. Это то, что вырастает из Project Management. Не стоит туда смотреть, пока вы не зашли на первую ступеньку. Есть, например, и такая профессия, как Scrum Master. Звучит, наверное, забавно, если вы не знаете, что такое Scrum. Ну и да, если не знаете, то советую погуглите Scrum, Agile, методология управления проектами, что такое Jira, как вообще ведутся проекты в IT-компаниях. И если вас это привлечет, то надо всего-то и обладать природными качествами лидера и умением планировать и отслеживать задачи, плюс вот эти знания. А сколько же можно зарабатывать? Стоит ли вообще говорить, что хороших толковых менеджеров найти ни разу не проще, чем программистов, а то и сложнее? Ну и зарплаты, соответственно, у разных менеджеров, они тоже будут сильно отличаться. В каких-то небольших студиях обычно они не такие высокие, а с другой стороны в продукте, куда уже набирают более опытных ребят, они могут быть сильно выше. Также, если говорить о менеджерах в студии и в продукте, есть еще интересная специфика. Те менеджеры, которые работают в студиях, обычно получают какой-то оклад не сильно великий, плюс проценты с проектов, которые они ведут, и оплаты по которым закрывают заказчики. В продукте, соответственно, обычно есть какой-то оклад, который хороший, ну и могут быть какие-то премии по результатам работы. Может быть и опционы, смотря в каком стартапе вы работаете. Если говорить про цифры, то Project Manager может в России зарабатывать от 50 и до 300 тысяч рублей. 300. Ну и запросы у программиста. Зарплата, которая ни о чем не говорит. Можно типа зарабатывать в огромном диапазоне сколько угодно денег. Скрам-мастера также зарабатывают от 100 до 300 тысяч рублей, а продакт-менеджеры и продакт-оунеры могут зарабатывать и все 200-400 тысяч рублей. Конечно, как обычно, все зависит от региона, компании, ну и ваших личных компетенций и специфики ваших знаний. И если айтишка — это как Дикий Запад времен золотой лихорадки, то есть здесь и свои охотники за головами. Это HR-рекрутеры, HR-специалисты. Среди них можно выделить и тех, кто занимается этим профессионально долго и работает в штате, например. Но есть и сорвиголовы, которые отлавливают программистов везде, там, по соцсетям да по объявлениям и продают их компании, которые ищут себе программистов, например. Насколько я понимаю, эта ниша сейчас тоже довольно востребована. Специалисты, тем более, довольно своеобразные, не каждый может этим заниматься. И курсы тоже, в принципе, есть. Можно их пройти и вкатиться в айтишечку вот с этой стороны. Вообще, работать в отделе персонала любой компании — это значит быть эмпатичным, любить общаться с людьми, знать все про выгорание, поддержать, содействовать в личностном росте. Ну, если в каких-то обычных компаниях, наверное, про это и не слышали, то в IT-компаниях к этому относятся очень четко, очень серьезно, и это не пустые слова. А все потому, что каждый привлеченный специалист стоит огромную кучу денег. Во-первых, это затраты на поиск специалиста. Во-вторых, это затраты на его обучение, онбординг,
это вот первое время, ну ты не будешь первое время эффективным, пока не въедешь в работу компании. В-третьих, это если вдруг у вас уходит специалист, у вас наступает простой, это все тоже потери. И я уж молчу о том, что специалистов-то, да и хороших людей вообще найти еще довольно сложно. Поэтому в таких условиях сотрудники отдела персонала, это вообще главные люди в компании, они делают всю атмосферу. Не знаю, насколько легко пойти вот так вот из курсов, например, запрыгнуть сразу в отдел персонала какой-нибудь компании, но в целом, почему бы и нет, не боги горшки ваяют. Если есть желание, я думаю, возможности найдутся. С другой стороны, работать можно и фрилансером, хедхантером, но здесь уже специальность, мне кажется, больше для тех, кто, например, понимает, что такое быть агентом по недвижимости или агентом по продаже машин, ну, кто умеет продавать. Потому что вам, с одной стороны, нужно ухватиться за человека, которого вы нашли по резюме там или как-то, и объяснить ему, что у вас есть компания его мечты. С другой стороны, прийти в компанию и объяснить им, что у вас есть тот самый человек, который прям нужен им как воздух, все это склеить и заработать свою комиссию. Если специалист попался хороший и компания сговорчивая, то можно и довольно быстро провернуть сделку, а можно и месяцами, наверное, никого ни с кем так и не свести. Зато сколько мемов, кеков и смешных историй можно прочитать про такой способ хантинга. Я уж молчу, что некоторые рекрутеры уже даже на Тиндере отлавливают себе жертв. И сколько же можно зарабатывать, будучи рекрутером? Здесь вообще нормальных внятных вилок толком нет, потому что если вы работаете в отделе персонала компании, то это одно. Это может быть зарплата от 50 до 300 тысяч, как и любая предыдущая. А если же вы работаете таким фрилансером, рекрутером, то там есть такая тема, что платят какое-то количество окладов разработчика условно. И некоторым платят и по 2-4 таких оклада. То есть теоретически можно склеить несколько таких сделок в год и зарабатывать вполне себе как программист. Nice. Другой вопрос, какими скиллами надо обладать, чтобы вытаскивать такие вот сделки. Но кто учится, тот, конечно, развивается и повышает собственный доход. И для творческого класса, кстати, в айтишечке тоже припасено место, и довольно теплое относительно других коллег по цеху. И говорю я про UX, UI дизайнеров. Это те люди, которые проектируют пользовательские интерфейсы и пользовательский опыт. Справедливости ради, специалисты эти очень-очень сейчас востребованы. Их также точно не хватает, как и любых других айтишников. И так как сфера тоже довольно молодая, то, соответственно, если вы успеете быстрее других нахватать каких-то знаний, успеете запрыгнуть в поезд. Потому что даже я на своей памяти не так много встречал реально вот прокачанных, прям супер квалифицированных именно UX, UI дизайнеров. И если вдруг в прошлом сталкивались с такими ребятами, которые в фотошопе собирали сайтики всякие красивые, там лепили ангельские крылышки, я не знаю, виньеточки, то спешу верить, сейчас это совсем другое. Также я помню, был момент, когда говорили, что весь дизайн должен уйти в верстку, то есть дизайнеры должны сами будут уметь верстать, иначе им будет не заработать денег. Вот такого тоже не случилось, потому что дизайнеры имеют свои сейчас профессиональные программы а-ля Figma, в которых они могут собирать все качественно и удобно, а разрабатывать все равно разработчики. Говоря про дизайн в целом, конечно, в айтишке, так же как и в любых других сферах, нужны и арт-директора, и графические дизайнеры, бренд-дизайнеры, но просто их таких обычно 1-2 на компанию. UI, UX дизайнеров может быть и десяток в это же самое время. Сколько же зарабатывают UI, UX дизайнеры? Да, в целом примерно столько же, сколько и другие коллеги по цеху. Это может быть также от 30 тысяч без опыта работы и там до 300-400 тысяч, если вы уже специалист сеньор уровня. Ну, в среднем, если вы хороший середнячок с опытом, от $2000 и выше зарплату вы найдете, я думаю, легко. Ну и на этом давайте подведем итог касательно айтишечки. Резюмируя, во-первых, хочу вам сказать, что не нужно для себя все переусложнять в голове. Когда вы думаете, сможете или не сможете это освоить, то стоит понимать, что осваивать все равно придется по кусочкам и через какой-то промежуток времени. Не все сразу. Но с другой стороны, также не надо и слишком упрощать для себя в голове все. Чтобы не получалось, что вы думаете, что, например, за год, занимаясь там по 2 часа через выходной чем-то, вы что-то сможете усвоить. Такого не будет. Точно так же, как и не будет, если вы решите таким экспресс-курсом ударить и месяц сидеть по 12 часов в день и что-то изучать. Скорее всего, просто сгорите и не успеете просто все это освоить. Я могу примерно рассказать, как это происходит у большинства, потому что у меня у самого это было точно так же. Если ради веселья и
интересно, чем я занимался до программирования, то под видео есть ссылка, можете посмотреть. История в том, что я не раз и не два начинал также обучаться, бросал это через какое-то время, потому что у меня были более важные другие занятия. Только, наверное, с 3-й или 4-й попытки преодолел какой-то вот этот барьер, начал этим заниматься. Многие из тех, кто проходят курсы и останавливаются на какой-то момент, они также встают перед выбором, что дальше нужно перебороть себя, перебороть синдром самозванца, перебороть страх, что тебе кто-то что-то откажет, и пойти собеседоваться. И многие валятся на этом моменте, идут снова, покупают курс и продолжают бесконечно учиться, хотя в какой-то момент нужно просто остановиться. Также, как я уже и говорил выше, есть очень много историй, где люди рассказывают, что вот они такие отучились, год потратили, потом пару раз ходили на собеседование, их никуда не взяли, и все это обман, все ложь и провокация. Тоже мы же не знаем, как эти люди учились, вы не знаете. То есть их опыт к вам вообще никак не релевантен. Может, они плохо учились, а может, они не собеседовались, может, они 2 раза сходили. Ну что такое 2 раза? Я даже просто поменять работу, даже когда уже набрал опыта, и меня, в принципе, с первого собеседования на нее берут, все равно буду собеседоваться, 10 раз, просто чтобы найти более прикольный вариант или набраться еще какого-то опыта. В общем, резюмируя, если хочется, просто действуйте. Мы не проигрываем, пока не сдаемся или не умираем, поэтому можно просто пробовать и пробовать. Do it! Just do it! Ну и касательно именно программирования и вот этих айтишных профессий, стоит понимать, что за раз вы ничему не научитесь, учиться надо долго, много и постоянно. И если вам не нравится постоянно учиться, то, скорее всего, эта сфера не для вас. И благо даже в этом видео можете посмотреть на длину таймлайна, еще куча будет материала, а это только первая часть из 3. Так что я думаю, что мы уже заслужили лайк, подписку как минимум и благодарный комментарий. И давайте продолжать искать удаленные работы в других сферах. Если есть что-то более мистифицированное, более переоцененное и одновременно недооцененное, чем айтишечка, то это трейдинг, рынки, крипта, вот это вот все. И тут у меня тоже есть свой небольшой личный опыт. Для меня мир трейдинга открылся в году в каком-то 2005 или 2006, наверное, когда я пришел в компанию, которая называлась Ларсон и Хольц, на вводную лекцию по трейдингу. Офис у них располагался в Петербурге, на Горьковской, в каком-то крутацком здании с колоннами, внутри отделанном резным деревом, везде висели телевизоры, в которых бегала бегущая строка, какие-то вещали дядьки. И на лекции рассказывали, что чтобы торговать, всего-то и надо быть чуть умнее других, прочитать какую-то книгу и уметь строить линии, чтобы знать, когда покупать и когда продавать. А вы просто им занесите денежку, этому всему научитесь, отобьете торговый счет, и деньги вам обратно и вернут, собственно. Но мне тогда показалось, что это что-то странное, подозрительное, а может, просто не было денег, и я решил не связываться. Чуть позже я загуглил эту контору, просто интереса ради, и наткнулся на статью о том, что это мошенники, что они разводили людей, как разводили тех, кого обучали, собственно, так разводили и тех, у кого брали деньги, чтобы торговать, если такие вообще были. А сейчас, когда готовил этот сценарий, я снова загуглил эту контору, просто чтобы попытаться хотя бы вспомнить хронологию, когда я вообще туда ходил, и наткнулся на замечательную статью о том, как до сих пор, кстати, работали до недавнего времени относительно, и обули какого-то дяденьку, а он обиделся и устроил им настоящий типичный Петербург с ножом, топором, прям в офисе. Такие дела. В целом же, кроме той встречи, я еще читал какие-то книги, статьи, вообще интересовался этой темой, но на веру мне сложно принять истории про технический анализ. Там я не считаю плюс себя сильно умнее других, чтобы и в будущее не умею смотреть, поэтому я читаю те же самые новости, что другие, а инсайдеров знакомых у меня нет, поэтому для себя я решил, что это вообще не моя тема, трейдинг. Стоит сразу упомянуть тут всякие разные разводки, типа бинарных опционов и каких-то вот этих схем, которые вам предлагают а-ля торговать более просто. На самом деле они вам просто предлагают отдать им деньги с меньшими запарами, чем торговать на настоящей бирже. Конечно, с одной стороны, это мое сугубо личное мнение, а с другой вы можете почитать всякие истории о том, как торговали трейдеры в соревнованиях с обезьянами и кто из них победил, о том, как вообще, какой процент трейдеров успешно торгует в течение дня вот этими покупай-продавай бумагами и сколько они на этом зарабатывают. В общем-то, вся индустрия стоит ровно на том, что брокер берет с вас комиссию, и ему наплевать, типа, в плюс вы или в минус себе торгуете, главное, чтобы вы им заплатили комиссию. Стоит упомянуть таких ребят, которые очень сильно проповедуют трейдинг и везде размещают всякие разные реферальные ссылки. Эти ребята тоже получают с вас комиссию, то есть если вы пойдете следовать их советам, вы просто будете терять деньги, а они часть из них будут зарабатывать.
Конечно, стоит оговориться, что есть все-таки крупные банки, есть серьезные дядьки-трейдеры, но они не пришли с улицы, они не прошли какие-то курсы и не начали вот так вот там внезапно торговать. Скорее всего, это люди 5-10 лет, не знаю, в финансах, возможно, с вышкой с какой-то, ну, то есть они знают все это от и до. В общем, если вам интересна эта тема, то мой здесь совет: не рассматривать это как какую-то работу вообще для себя, а сначала пойти заработать кучу денег, а вот когда перед вами встанет вопрос о том, как их сохранить или как их приумножить, вот тогда вы можете вернуться к рынкам, рассмотреть для себя варианты, и когда вы уже будете настоящими деньгами вот так вот прям рисковать, вам будет немножко проще принимать решение, делать это или не делать. Раз уж мы говорим о трейдинге, банках и упоминали чуть раньше айтишечку, то самое время упомянуть крипту, блокчейн-технологии, потому что они сейчас тоже на гребне, на слуху у всех. Кажется, а может и не кажется, там зарабатывают тоже очень-очень много. Мой личный опыт тут сводится к паре эпизодов. Первый — это я месяц работал в компании, которая занимается разработкой торговых ботов для криптобирж. И второй — это когда-то я все-таки почувствовал себя ущербным из-за того, что я не разбираюсь вообще в крипте, хотя технология сейчас прям супер на слуху. И я прошел курсы, написал сам смарт-контракт, разобрался с тем, что такое эфир, что такое его сеть, когда пытался попасть на бесплатное обучение, собственно. У ребят это было тестовое задание, и оно мне помогло заиметь мотивацию и наконец-то пройти курсы, которые у меня давно уже были куплены. И знаете, когда я их прошел, и когда я во всем этом как-то разобрался, я немножко, с одной стороны, разочаровался, то есть не увидел супер взрывного какого-то потенциала в технологии, а с другой стороны, в принципе, понял и увидел, где оно и применимо тоже. Конечно, эта сфера окружена излишним вниманием, там очень много всякого разного мутного дела, есть разные ребята, которые берут все что угодно, прибавляют к этому приставку крипто или рассказывают, что это будет сделано на блокчейне, и начинают собирать под это дело деньги. По этой теме у нас готовится видео, оно будет полностью про то, что, на мой взгляд, крипта — это больше обман или это реально перспективная прорывная технология. Вот там я про это расскажу более подробно, поэтому советую подписаться, чтобы это не пропустить. А сейчас продолжим про работы, которые в этой сфере существуют. Я думаю, не секрет, что крипта — это тоже IT-сфера, и к ней справедливы все те профессии, о которых я уже говорил раньше. Единственное, что, скорее всего, зарплаты там будут относительно выше, каких-то плюшек может быть больше, и есть риск или шанс встретить довольно странные в плане организации компании с довольно интересной корпоративной культурой, может быть, более неформальные и открытые. В общем, мой опыт тут не такой широкий, поэтому много не расскажу. Но что точно скажу, это что если ты, например, программист и шаришь в крипте, то, скорее всего, ты либо не смотришь это видео, либо не смотришь его с целью определить для себя какую-то, найти работу, потому что, понятно, там людей вообще не хватает. Эту часть сценария я писал, когда еще находился на Бали, и там самое большое, наверное, скопление всяких разных крипто-чуваков, как и вебкамщиц, и фрилансеров, и духотворенных, но о них чуть попозже. А вот криптоны довольно интересные люди, потому что, по ощущениям, некоторые ребята, наверное, просто прикрывают любое свое занятие криптой, потому что никто не будет переспрашивать, там, спрашивать о каких-то деталях. А те, кто реально ей занимаются, делятся на разные тоже сферы. Есть, например, те же самые майнеры, которые скупают и видяхи, и задрали на них цены. И те, кто успел вовремя сообразить и вкатиться, они, я думаю, заработали вполне себе вменяемые деньги. Те же, кто приходили, когда хайп уже прям хайповал, то они ничего, скорее всего, не заработали, а только потеряли, наверное. Когда я пытался проанализировать возможности заработка на крипте, кроме майнинга и того задним числом, на самом деле, мне сильно ничего в голову-то и не пришло. Что понятно, что про айтишку мы уже сказали, соответственно, если вы там, то вы там. А если вы просто пришли со стороны, чтобы на крипте зарабатывать, то есть опять же трейдинг, о котором я уже говорил выше. И если до этого я вам просто не советовал туда идти, то трейдинг, связанный с криптой, это прям супер табу, ультра табу. Да, вообще ходить не надо ради того, чтобы заработать. И все прочие методы заработка на крипте, которых довольно а-ля много придумано, но они тоже довольно все какие-то хитро выдуманные, и про них, да, я расскажу, повторюсь, в отдельном видео. Уж тем более не стоит ломиться покупать какие-то NFT-ссылки на картинки, которые, скорее всего, никогда в цене не вырастут. В общем, резюмировать я тут могу только тем, что в целом, если вы не уверены, что вы разбираетесь в крипте сильно лучше меня, то я не советую вам пытаться на ней как-то заработать. В целом, крипта, как и вышеупомянутый трейдинг, это все-таки своеобразная ниша для людей, которые, во-первых, сильно от этого фанатеют,
фанатеют, во-вторых, они изучили ее вдоль и поперек, потратили 5-10 лет на это, потратили кучу своих денег уже просто на ошибки разные. Тогда да, тогда, наверное, есть варианты там зарабатывать. А просто прийти с улицы и как в лотерею поднять там денег, ну, это все-таки не работа. Мы с вами на YouTube уже привыкли, что в каждом видео, особенно в видео с такими темами, вставлена куча рекламы различных курсов. Но вместо того, чтобы давать такую рекламу, давайте подумаем о том, как можно, собственно, на обучении сейчас заработать. И начну я с небольшого дисклеймера. Меня, как и, возможно, вас тоже, уже достали просто вдоль и поперек все эти рекламы курсов какого-то успешного успеха, где какие-то чуваки фоткаются в дорогой машине и начинают писать слезливый текст о том, что ты можешь помогать маме, если купишь курс, вот это вот все. По факту они вам там рассказывают какие-то прописные истины, которые гуглятся за 5 минут и берут за это какие-то огромные деньги, обещая изменить вашу жизнь. Если вам интересна тема про мотивацию, вообще вот про собственное развитие, я тут советую просто прочитать книгу Наполеона Хилла «Думай богатей», которая была, наверное, основополагающей для всей этой движухи, и просто считать, что вы все уже знаете. Бросить платить шарлатанам деньги, если вдруг вам не посчастливилось им уже заплатить. И что еще хуже, чем, собственно, факт обмана доверчивых граждан, это то, что вся эта инфо-цыганщина создала не очень хорошую репутацию таким вот учителям, которые сами стали учителями, то есть начали записывать курсы и делиться собственными знаниями. И из-за расплодившихся таких вот мошенников, я, например, даже когда искал курсы для себя, не знал тупо, кому можно вообще заплатить денег, кто тебе не будет просто перевод чей-то рассказывать, а реально даст знания. В итоге я ушел на американские площадки, находил там самые популярные курсы и платил за них. Но и проблема с поиском курсов — это только полбеды. А вторая половина беды касается, собственно, того, что некоторые люди просто стесняются в таких условиях идти и пытаться кому-то передать свои знания, потому что их также могут наклеймить инфо-цыганами и вот это вот все. Хотя справедливости ради, наверное, это все-таки больше касается тех, кто учит какой-то очень абстрактной, метафизической истории, не знаю, успешному успеху, дизайну человека, ну вот каким-то таким историям. Потому что тем, кто владеет какими-то реальными практическими навыками и пойдет их преподавать, скорее всего, краснеть-то и не придется. Ковид, который запер людей по домам, как я уже упоминал, бустанул очень сильно как индустрию развлечений, так и очень сильно он бустанул индустрию обучения. Принимая это во внимание, сейчас прям золотое время, чтобы идти и делиться своими знаниями через интернет. Даже иностранные языки, которые всегда были популярны, сейчас стали еще более популярны, и ассортимент этих языков востребованных увеличился. Другие предметы из школьной программы, я думаю, также зайдут, но лучше всего зайдут прям практические навыки, которые прямо сейчас можно пойти и использовать. Такие, например, как дизайн, SMM, SEO, разработка, 3D-графика, видеомонтаж. Всему этому можно, во-первых, обучать через интернет, а во-вторых, можно работать удаленно, и часть из этого мы рассмотрим чуть позже в следующей части этого видео. Да что ж тут говорить, если даже пение, кройку и шитье люди преподают через интернет, и это тоже довольно востребовано. Даже фитнес еще не так давно воспринимался как работа в зале с тренером, а сейчас уже, мне кажется, большая часть людей, кто занимается фитнесом, делают это дома, под мобильный телефон, под какие-то приложения или под тот же самый ютубчик, например. И таким образом люди записывают видеокурсы, делают на них большие деньги, конечно, не сразу, все по чуть-чуть, но из того, что я слышал, у некоторых прям зарабатывать получается очень хорошо. Единственная загвоздочка, конечно, тут, что нужно что-то уметь, чтобы чему-то учить, то есть эта история скорее не про пойти на курсы и найти работу, а про то, что, возможно, тоже стоит сходить на курсы, научиться как-то там говорить на камеру и снимать инфопродукты, но всему остальному желательно уже быть наученным. Сколько же можно зарабатывать, обучая людей онлайн? Опять же, здесь есть два формата. Один — это наемная работа, соответственно, со средней какой-то наемной зарплатой, я думаю, от 50 тысяч до тех же 300, наверное, в зависимости от того, какому навыку вы будете учить людей. Есть формат фрилансерский, когда вы работаете сами на себя, и вы сами их должны привлечь, они вам будут платить. В целом, репетиторы на моей памяти берут от 500 до 2000 в час. Я, например, когда занимался английским, платил, по-моему, 1500 в час. А дальше берете первых людей подешевле, следующих добавляете подороже, набираете себе базу и взращиваете
ценники. Высшее же мастерство, наверное, в этой сфере — это записать какой-то инфопродукт, инфокурс, выстроить вокруг него маркетинговую схему и продавать его сотнями и тысячами, зарабатывая просто мешки денег. Но понятно, что это доступно уже только суперпрофессионалам. Для этого желательно иметь какой-то личный бренд, а также навыки в маркетинге. И, кстати, навыки в маркетинге — это тоже замечательная удаленная работа. Но об этих скиллах мы поговорим в следующей части. А на сегодня давайте остановимся. С вами был Артем Галухин, канал Кубеск. Долго прощаться не будем, потому что вот-вот уже увидимся. Пока.